Смотри, Борька, прикол над мамой. Мама, смотри! Ах ты, скотина такая! Мам, не бей, не бей! Робот уберет! Какой еще робот? А вон, смотри! Ну и вот, мам, это робот-пылесос Netswar X520. Он может даже влажную уборку делать. А еще у него очень мощная сила всасывания. Купить можно на маркетплейсах. Это что такое? Это робот-пылесос, пап. Роботы атакуют! Заходи, бать, он там! Сразу в него стреляй только! Так это ж робот-пылесос! Вот ты скуф!